А что ты у меня не появляешься, Петька? Денис Юнов, да? Да. Да, вот сразу. Дядя, конечно, снял видео, когда мы ехали. А что, у тебя два, что ли? Что-то Максюк уже переименовал, а он Денис Юнга 2. День, это что такое? Ты что, создал еще один? Да. Петарда. Петарда. Пикарда. Петарда. Ты два канала сделал? Да. Ты что, запердулил два канала? Всем привет, с вами я, Максим, мы взрываем гитару. Так это Максик, а не Вы ты. готовы? Да? Да, всем привет. Только Максим что-то с обручальным кольцом. Бесятся.